Всем привет! Привет моим подписчикам, гостям моего канала. Девочки, огромное спасибо за ваши подписки. Немножечко уже то что-то было у меня зависло. Или это, не знаю, или это сам YouTube что-то не показывало у меня ни подписок, там одну-две только комментариев и что-то не знаю там у них. Но я вижу, потому что у своих коллег то же самое девочки пишут, что тоже что-то там у них, не знаю, не понимаю, что такое, не отсвечивается. Но огромное спасибо, что вы у меня есть, что вы мне даете для работы, что я вам нужна. Это меня, понимаете, хочется выходить к вам, делать расклады, потому что понимаю, что многие люди, которым нужно это. Девочки, я сегодня еще после обеда постараюсь выйти в прямой эфир, посмотрим, как оно будет, потому что тоже эфир зависает, тоже такое, что не могу с вами пообщаться. А сейчас на данный момент будем делать расклад, давненько его мы не делали, гремит, стучит, в дороге, на пороге, дверь открывает, на порог ступает. Будем смотреть 3 варианта, девочки. Первый, второй, третий. 3 камушка. Выбирайте, какой вариант вам подходит. И будем сейчас работать. Будем работать на двух колодах. Таро Логинова, красная колода. И давненько не брала колоду лиловые и вишневые сумерки Ленорман. Будем разбирать все 6 вопросов. Будем смотреть и будем разбирать. Так, давайте, девочки, определяйтесь, подписчицы мои. Девчонки, я думаю, что вы адекватные люди, вы не обижаетесь, что я говорю, девочки. Даже вы, может, и статусная дама, но все равно вы девочка, женщина. Мы в каком бы возрасте не были, мы девчонки, правильно? Так что не обижайтесь, если говорю, девочки, мои подписчицы, это от всего сердца. Я ничего плохого не имею, наоборот, чтобы вы были молоды всегда. В каком бы вы возрасте мы не были, я себя тоже к этому отношу, в каком бы мы возрасте не были, чтобы у нас всегда был вот такой жизненный статус, что хотелось. Хочу жить, хочу продвигаться, и всегда как будто мне 20, понимаете? Сколько бы мне не было, 50, 60, 70, это не важно. Но я хочу, жизнь продолжается, и я хочу всегда быть молодой. Как Алла Пугачева говорила, я всегда хочу быть молодой. Вот так будем делать. Девочки, смотрите, какое... Шейла, смотрите. Какая у меня помощница. Видите? Вот, Шейлочка, маленькая еще. Вот смотрите, наша... Но там пить. Шейлочка. Видите, какая у нас Шейлочка? Помощница наша будет. Месяц и 2 недели ей. Все, иди гуляй. Не мешай. Так, девочки, я думаю, что вы определились, а мы давайте начинаем, потому что 3 варианта, по 6 вопросов, немножко затянется видео. Давайте. Первый вариант. Начинаем. Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Сначала, девочки, я хочу посмотреть вашу сигнификацию. И вы уже более-менее услышите, или это ваш вариант, или, может, нужно перебрать вариант на второй, на третий. Вот такую, что сейчас возле вас. Как вы, что вы, вот такой анализ дадим, чтобы вы более-менее видели, или это ваш вариант. Давайте, первый вариант. Какие у меня девочки, как у них сейчас? Скажите нам, пожалуйста, откройте, как у них сейчас ситуация на данный момент. Давайте. Приступаем. Ну да, у вас что-то закончилось. В вашей жизни карта по карте мира уже что-то закончилось, что себя отжило. Вы вышли с этого, вы переосмыслили свою жизнь, и вы хотите возродиться, вы хотите идти в новую жизнь. Карта мира. Вы хотите что-то новое. Так, как было вчера, не может уже быть. Все, хватит. Я настрадалась,
было по карте мир, у вас была длинная дорога жизненная, вы уже для себя опыты взяли и правильно и себе подумали, нет, хватит, я уже хочу что-то нового, я хочу более радостной жизни, я хочу новой жизни, потому что карта мир это огромные перемены. Это рождение чего-то нового. Рождение чего-то нового. Рождение новой работы, рождение новых отношений, может переезды, это и путешествия, может быть кто-то и подумал себе поехать в другую страну, поменять место жительства. Все это возле вас есть. Вы это хотите, изменения в своей жизни. Да, и вы хотите изменения в чем? В любви. Чаша, туз чаш, начинать все заново. Хочу чего-то нового, хочу новых эмоций, хочу новой любви, хочу работу, та, что меня удовлетворяла, и чтобы я шла на ту работу с подпрыжкой, бежала. Я хочу человека возле себя, чтобы меня любил, чтобы меня уважал, чтобы меня за что-то имел, чтобы не поимел меня, а ценил меня. Да, нового мужчину я хочу серьезного. Я хочу серьезного и нового мужчину. Я хочу новое знакомство. Я хочу стабильного мужчину, который ценный. Рыцарь Пентаклей. Я хочу мужчину стабильного и ценного, который тоже хочет жить, которому нужна семья, который тоже более-менее стоит на ногах и который здраво мыслит, который может дать мне основу моей жизни, чтоб я была уверена в этом мужчине, чтоб я не сомневалась в нем, чтоб он мне был, чтоб я была как не замужем, а за мужем, чтоб я была за мужем, чтоб у нас была одна любовь на двоих. Ну да, здесь вот такая у нас девчонка. Ну, еще немножечко болит сердце по девятке жезлов, вы еще вы хотите это, вы себе сделали этот план, да, я хочу в новую жизнь, я все это понимаю, но еще иногда в сердце проскакивает боль. Боль вчерашняя, боль позавчерашняя, боль, которая прошла несколько месяцев или 1 год. Да, вы это все понимаете, вы все осознаете, но еще рана кровоточит. Вы не хотите опять попасть в эту ловушку. Вы не хотите, чтобы опять наступить на те же грабли. Вы не хотите этого уже. Вы говорите, нет, я не хочу. Да, есть страх, потому что я устала от тяжелых отношений. Я устала от токсичных отношений. И я устала от того, что я только отдавала себя, а меня никто не ценил. Я этого уже не хочу. Я не хочу этого. Я не хочу всегда каких-то конфликтов. Я не хочу каких-то разборок. Я хочу конкретного своего мужчину, чтобы мы были вместе. Я хочу конкретно. Я хочу радости. В конце концов, я женщина, и я хочу радости. Я хочу помолвки. Я хочу, чтобы каждый день я просыпалась с улыбкой на лице. Чтобы я бежала домой с работы, что я знаю, что меня кто-то ждет и меня кто-то любит. Я хочу радости в своей жизни. Да, вот такое, девочки. Если вам подходит этот вариант, тогда давайте мы будем начинать. Вот эти 3 карты оставляю. Женщина хочет перемен в своей жизни, хочет радости, любви, хочет нового мужчину. А мы давайте будем разбирать на этой колоде оракул Ленорман. Гремит, стучит в дороге, на пороге, дверь открывает, на порог ступает. Скажите нам, пожалуйста, что ждет женщину, которая вот хочет изменений, готова к этим изменениям? Что гремит? Что гремит? Что гремит? Скажите нам, пожалуйста, что гремит? Выход, девочки, выход с увязшей ситуации. Здесь карта якорь, якорь, который засосала уже трясина, что может быть много времени это идет, что на одном месте вы топчетесь, нет сдвига в вашей жизни. Все как рутина, в одном и том же котле варитесь.
Может быть, что как будто что-то и пошло как будто вперед, как будто один шаг уже сделали, но потом обратно засасывает эта трясина. Это уходит от вас. И здесь нам дала и карта мир, что все, это заканчивается. Эта рутина уже заканчивается. Вы будете выходить с нее. У вас будут уже продвижения. Вы выйдете с этого застойного периода. Вы найдете, выйдете, вы найдете по лисе, вы найдете путь к своей веселой жизни, к радости в своей жизни. Вы вырабатываете свою какую-то стратегию. Карта якорь может говорить даже еще и рабочий момент. Если на работе, может, ничего не двигалось, застойная ситуация. Почему я вцепила работу? Потому что работа и леса – это рабочие карты. Может, у вас был бизнес как-то стоял на месте. Но вы как-то вы найдете дорогу, к вам придет вот этот инсайт, что сделать. Или может поменять работу, или может как-то с другой стороны, с другого ракурса посмотреть на это все. И вы найдете этот выход с этого положения, вы выйдете по лисе, лиса всегда найдет лазейку и добьется того, чего она хочет. И вы добьетесь, карта букет, завершение, что вы будете рады этому, понимаете? Вы этому будете рады. Вы смотрите, как она мякает, не дает слова сказать. И вы будете этому рады. В вашу жизнь что гремит? Гремит, придет к вам какой-то инсайт, как выйти с этой трясины. Некоторые, может, и уже понемножку себе запланировали, уже знаете, как поступить в той или иной ситуации. И, в принципе, вы на хорошем пути. Впоследствии, если вам пришел уже этот инсайт, эта дорога, тогда не сомневайтесь, идите по этой дороге, и она вас принесет к радости и удовольствию. Вы будете рады этому. Так, что стучит? Что стучит? Придут вам какие-то новости, девочки. В ваш дом приходит какая-то новость. Какие-то, может, вы ждете какие-то документы. У некоторых, может, если у вас был муж, вы еще не развелись в процессе развода, так придут эта новость от него. Мужчина какой-то очень нервный. Что-то он будет, может, он к вам тоже может наведаться. Так что вот стучит. Может быть, что потому что у вас ваш дом или ваш бывший супруг или ваш бывший партнер, он очень злится и хочет с вами встретиться, может с вами встретиться и что-то начинать опять, будьте осторожны, может провоцировать на ссоры какие-то, понимаете? У некоторых проиграется, что какая-то новость придет, какое-то письмо, но скорее всего это появление в вашей жизни мужчины из прошлого. Мужчины из прошлого. Что этот мужчина хочет от вас? Поговорить с вами. Хочет с вами серьезно поговорить. О чем? Потому что вы его родная душа, вы его семья. Он считает вас своей собственностью, вы его женщина. Но здесь был треугольник. Карта дорог, и он сейчас на распутье, не знает, что ему делать. Может, и там его уже дали ему пинка под зад, и он вот хочет с вами поговорить, чтобы вы опять его, чтобы опять возобновить, что он понял, что вы его женщина, вы ему как будто по судьбе, что он это все решил для себя и понял. Он хочет с вами насчет этого поговорить, хочет с вами вести этот разговор, чтобы вы его приняли обратно, понимаете? Вот стучит, ждите. Если еще не пришел, так вот-вот, потому что карта всадник очень быстрая. Это может быть завтра, послезавтра, несколько дней. 6 дней до недели часа. Вот такая ситуация стучит. Что в дороге? Что в дороге? Что в дороге? А в дороге то, что вы хотите очиститься, вы хотите все закрыть в этот ящик, вы хотите все
все как будто забыть все, очиститься, луна, гроб, закрыть эти обманы, ложь, обман, сомнения. Вот это кто вам портил нервы. Вы хотите это все закрыть уже. Вы хотите выйти с этого, забыть, закрыть вот это все свою, весь, который на вас был, может, и негатив, закрыть этот весь негатив и где-то далеко его закопать в землю на переработку. Не хотите это, вы хотите очистить свой род, вы хотите очистить свою семью, вы хотите жить по-другому, вы хотите жить по-новому. Девочки, ну здесь такая карта, что я должна сказать, может быть такое, что кто-то из ваших родственников по маминой линии, может мама, может бабушка, может тетя, может прийти какая родственники, потому что дерево, луна и гроб. Может быть такое, что кто-то заболеет. Некоторые могут даже услышать такую новость, что кто-то с родственников по маминой линии заболеет, и даже может быть летальный случай. Ну, такое может быть. Не у всех, девочки, не у всех. Не у всех. Так что, если кто-то знает, что больные, или мама больна, или уже бабушка постарше, уже много лет, так может это быть уход родного человека, понимаете? Уход родного близкого человека, родственника. Дерево и луна – это родственные души. Луна по материнской линии, по женской линии. Вот такое может быть. Что у вас на пороге? Что у вас на пороге? Денежка, денежка на пороге идет в ваш дом, девочки. На пороге у вас денежка, новые какие-то доходы, новые деньги. Может быть, карта рыбы, дом и карта ребенка. Может быть радость от ребенка, может вы услышите какую-то новость, может у вас дети уже учатся, и новость будет, что к вам приедут дети в гости в ваш дом и скажут о своих чувствах, что за вами очень скучают, что хотят увидеться, что хотят приехать в ваш дом. Вы будете этому очень рады, очень эмоциональны. Ну и может быть новое что-то вас придет, какой-то новый доход. Новый доход того, чего вы очень давно ждали. Этого вы очень давно ждали, и вам эта Вселенная пошлет. Вам пошлет это. Может быть... Да, но здесь с работы может быть такое, что у вас были какие-то потери на работе. Может, вы должны были пойти по лестничной карьере, но у вас не получалось. Не получалось, потому что из вашего общества какая-то вам подножки женщина ставила. И вы теряли все, у вас не было ничего, вот рутина, вот зависшая, поэтому там и выше был этот якорь, не было продвижения. Я открыла, в чем проблема эти рыбы, что они хотят нам открыть, потому что я чувствую по каналу, что деньги как придут в ваш дом, какой-то новый доход. Я открыла это, что это такое, то, чего вы давно ждали. То, чего давно вы ждали, оно придет. Это связано с работой. Если у вас не было работы, вы найдете работу. Вы найдете работу, и вам будет неплохо там. Неплохо вас увидят, и будет вам хорошо. Может быть такое, что было, у вас есть работа, но как-то затянувшаяся какая-то трясина, и какая-то женщина из ваших коллег, из вашего общества, вот лиса и крысы портила вам нервы, ставила вам подножки, за спиной вам что-то говорила не то, что нужно было, и вам закрывала как будто путь к вашему новому
Но может быть такое, что ее уже раскусят, и даже она может потерять работу, а может она села на ваше место, а вас будут поднимать, а ее даже может быть увольнение по крысам, ее может быть, может и будут увольнять эту женщину. И вас уже оценят, и вас будет, вас поднимут, вас увидят. Так, что дверь открывает? Вот, новое изменение. Там якорь застывший, а здесь стабильная, хорошая ситуация. Видите, поднимите вы этот якорь и уже опустите действительно в воду. Здесь был застой. Видите, здесь у вас был стоячий. Видите, тучи, как-то все было очень тягостно, все засасывало это, рутина такая тяжелая, как камень на душе, вы не могли это сдвинуть с места. Сейчас, вот смотрите, какой якорь, а сейчас все и поднимется этот якорь, вы наконец найдете по лесе, там было дорогу, и вы выйдете вот с этой рутины, и уже будет вот такое, будет хорошая и стабильная ситуация, будет уже как будто возобновите все, срушится все с вашей точки этого застоя. Так, гремит, стучит в дороге, на пороге, дверь открывает. Дверь открывает та стабильность, которую вы хотели, которую вы мечтали, чтобы что-то сдвинулось с мертвой точки. В чем проблема? В работе. Видите, у многих в работе опять была рутина в работе. Вам давали подножки. Рушилось все, рушилось. Вам было не в удовольствие, но это все будет меняться. Будет меняться. Вам открывается дверь в это. Улучшить свое и состояние, и вас увидят в обществе, и вас оценят уже, и подниметесь даже, может, и по лестнице пойдете вверх. И ключ откроется, это ваша дверь, которую вы не знали, в чем проблема. Что и на порог ступает. Идти по карьерной лестнице, карта гора. Карта гора. Это что было, все уходит, уже трудности уходят. И кто вам делал помехи, вот, кто делал помехи, это уходит. Кто-то на вас очень клеветал, девочки, кто-то клеветал, даже, может, и делали какие-то магию какую-то, чтобы вы не продвигались, чтобы у вас не шло ничего, чтобы у вас не было ни работы, чтобы вам не было ничего, но вы уходите от этого. Все, вы уже, смотрите, две карты здесь вышло. Вас защищает ваш род. Две карты, даже не увидела. Две карты вышло. Вы будете добиваться своих целей. Там у нас уже раз карта звезда выходила, что вам будет помогать Вселенная. Сейчас вам будут помогать ваши родственники, усопшие. Звезды, они будут помогать вам. Вам нужно менять свое общество, своих друзей. И вас идет защита вашего рода. Идет защита вашего рода. Вам нужно пересмотреть ваших друзей, вам нужно поменять, потому что у вас есть вот такие друзья, которые очень задирают голову. Вам нужно поменять друзей, нужно пересмотреть круг своего общения, карта общества, потому что есть гнилые люди в вашем окружении. Нужно поменять на более порядочных людей. Может быть мужчина, это тоже может быть и мужчина, что был возле вас такой задира, что очень эгоистичный, поднимал вот нос, только я, только для меня, мое слово первое, вот такой, видите, такой напыженный, но вас идет новый друг, или новые друзья, действительно друзья, которые будут нежные, хорошие и будут вам, что можно на них положиться. Можно на них положиться.
какой совет вам от карт? Какой совет вам от карт? Смотрите, ну какой? Вот, вот, в вашу жизнь идет новый мужчина. Вот что нам карты сказали. У тебя будет. Нет вот такой задира с таким носом вверх, что такой только меня любите. А нет, будет действительно надежный друг в вашу жизнь входит. В вашу жизнь входит действительно надежный человек, на которого можно будет положиться, который будет любить, который будет вас лелеять. Так, а что этот мужчина принесет в вашу жизнь? Давайте посмотрим еще. Вот возьму несколько карт. Что принесет этот новый мужчина в вашу жизнь? Новые возможности, новую стабильную жизнь. Может, будет переезд, может, со временем вам предложат стать его женой, королевой Пентаклей. Эта женщина тоже в статусе. Он будет король мечевой. Да, победитель, он может вывести вас из трудного состояния. Да, он может начать что-то новое. Это будет новый мужчина, Паж Пентаклей. Это будет новый мужчина, которым у вас даже будет и выбор, девочки. У вас будет выбор, потому что здесь идет и еще один мужчина, король чаш. У вас будет выбор. И вам нужно будет выбирать из одного и другого. Нужно будет вам выбирать. У вас будет выбор. Вам нужно по своей интуиции выбрать человека надежного для себя, которого вы хотите. Вот это у нас был, девочки, первый вариант. Огромное вам спасибо. А сейчас будем смотреть второй вариант. Что нам хотят сказать. Не забывайте, ставьте лайки, девочки, делитесь видео. Если новенькие зашли на мой канал, я очень вам рада. Заходите, не проходите мимо. Ставьте лайки, ставьте подписки, подписывайтесь. Буду рада вашим подпискам, буду рада вашим комментариям. Удачи вам в вашей жизни. И всего вам хорошего. Сейчас второй вариант. Девочки, второй вариант. Давайте посмотрим, что сейчас возле вас на данный момент. Как вы, что возле вас. Посмотрите сигнификацию. Или более-менее подходит вам эта сигнификация. Вы увидите, что себя в этом. Тогда смотрите. Если нет, тогда перезагадайте первый вариант или третий вариант. Возьмите себя. Может, там вам подойдет. Потому что интуиция интуиции, а может быть такое. Поэтому я и сегодня решила несколько карт для сигнификации, чтобы вы узнали свою ситуацию. В какой вы ситуации на данный момент. Так, давайте. В какой ситуации на данный момент женщина, которая выбрала второй вариант? В работе, девочки, в работе, очень много работаете, вы нашли себя в работе, вы пошли в материалку, вы хотите себя поднять приумножить и поднять свое состояние, мечтаете, да, чтобы вам открылся денежный поток, и вы сейчас настроены на продвижение вперед, продвижение себя по королеве жезлов, вы сама по себе, вы знаете, чего вы хотите, и вы будете стремиться к тому, вы думаете, хорошо, если у меня что-то не получается на любовном фронте, тогда я займусь собой, чтобы я была, займу свое сердце, займу свою голову, или хобби, или работа, немножко уйду туда, чтобы расслабиться, забыться, и вы мастер своего дела, да, вы будете получать дивиденды. Да, на данный момент я вижу, вы одиноки, вот это размышление у вас в голове идет. Вы знаете, что вам нужно. Такая женщина всегда добьется жезловая, она ничего не боится, она идет вперед. И вот туз пентаклей в материалку, она не хочет ни от кого зависеть. Она сейчас поняла, да, ладно, пусть будет так, как есть, а там как будет. Я сначала займусь материалкой, чтобы я была состоятельная женщина, чтобы я ни в чем себе не отказывала, чтобы у меня все продвигалось вперед, чтобы я ни от кого не зависела, чтобы я была свободным человеком.
чтоб никто мне не попрекал куском хлеба. И вот правильный ход, и вам будет помогать Вселенная, у вас будет это получаться. Да, многие, может быть, такие, что у вас, девочки, есть и способности, я вам хочу сказать. Смотрите, королева жезлов и папесса, вам Вселенная дает эти возможности. У вас будет сейчас развита интуиция. Может, вы еще и не занимаетесь Таро, может, нет, но у вас это есть. Вас награждает это Вселенная этими полномочиями, вас награждает тайностями, учебой, тайностями, интуицией. Вы очень такая женщина умная где-то там, в глубине себя, очень таинственная такая, можно сказать. И если вы еще не занимаетесь, да, вы можете пробовать эзотерику, можете пробовать даже и магия. По королеве жезлов это магия, по жрице это тарологи и духовность. Вы больше сейчас, вам открывается путь в духовность. И если вы в нее пойдете, если вы чувствуете, что вас тянет, но вы не знаете, получится ли вам это, да, получится, девочки, получится, и даже вы будете зарабатывать деньги на этом. И неплохие деньги, 8 пентаклей и туз пентаклей, даже и неплохие деньги. Так, давайте будем смотреть. Гремит. Что гремит в вашу жизнь? Новая жизнь, новость. Какая новость? Новые какие-то будут приходить люди, новые известия, новые встречи, вы очистились. Здесь многие, что проходили чистку, девочки. Вы почистились, и у вас новая жизнь, открыты все дороги открыты. И гремит в вашу жизнь новый мужчина может греметь, новая работа. Как я говорю, новый вот этот инсайт, что вы можете иметь его как хобби или как действительно потом работа и зарабатывать деньги. Вы можете учиться, может учеба, продвигать себя. Карта всадник – это продвижение себя, идти вперед. Вот, это оно говорит, эта карта, идти к новым началам, идти к новым берегам. Карта всадник и ребенок. Продвижение себя, учеба себя и продвижение себя, девочки. Многие получат какое-то известие, к многим приезд кого-то, может быть, кто-то приедет к вам, может такое быть, что ждите гостей, может это быть, конечно. Так, стучит, что стучит? Радость в вашу жизнь, карта солнца. Карта солнца, радость, стучит радость в вашу жизнь. Да, здесь многие девочки чистились, открывали пути, и вам дают эту полномочия. Вселенная, сам Творец, Солнце, ипостасия Творца, сам Творец вам дает ключи и открывает новую двери в новый путь, двери в новую жизнь. Да, вас будет сейчас, куда бы вы, в чем бы вы себя не проявляли, что бы вы ни хотели, вам всегда будут открыты двери. Вы будете всегда идти по правильной дороге. Понятно, и выше было, потому что королева жезлов и жрица, интуиция, как я говорила, вас не будет покидать эта интуиция, вы будете идти всегда в правильном направлении, в том, каком нужно, и вам всегда, куда вы пойдете, будут открыты ваши двери. Да, вы будете вот как лиса, вы будете чуечка такая у вас будет, куда вы будете направляться, там оно и вам будет хорошо. Такая чуйка у вас уже будет. Радость, стучит радость, гремит новость, стучит радость, солнце в вашей жизни, благополучие, изобилие, благополучие, радость, тепло, радость и тепло. Что на дороге у вас? Что у вас на дороге? Денежка на дороге, деньги у вас идут новые, опять ребенок, новый доход какой-то, девочки, новый доход,
новый идет доход, где вы даже и не думали, что, может, были препятствия, гора, может, были какие-то препятствия, не шел вам, закрыт, карта гроба, были препятствия на деньги, закрыт был этот путь к деньгам, но сейчас открытый путь, я говорю, здесь были чистки, кто вам делала это, какая-то женщина, змея, закрывала вам этот путь, какая-то женщина, змея, закрывала вам путь на денежный канал. Кто-то что-то делал, да, потому что гора, гроб и карта змеи. Какая-то женщина постаралась вам, но сейчас не бойтесь, все, вы, там карта метла нам сказала, вы под защитой, вы уже очистились и вы под защитой. У вас открывается новая жизнь, новый путь, у вас открыт канал денежный, хорошо на пороге. Карта книги. Книга закрытая. Новая жизнь. На пороге у вас новая жизнь. Гадалка нам что-то хочет сказать. Закончилась. Гадалка говорит правильно. Правильно Люба говорит. Да, у тебя подтверждение моих слов, что я говорила. Да, у тебя закончилась тяжелая жизнь. У тебя начинается новая жизнь, новая книга, новая судьба, новая жизнь. Тебе нужно будет наново свою жизнь листать и ее проходить. Что еще гадалка хочет сказать? Да, много будет общения, будет новое общество, тебе будет там радостно и весело. Старые люди будут от тебя отметаться. Видите, 2 карты сада вышли. Девочки, как так можно? Смотрите, у тебя будет сначала эта вышла карта, у тебя будет новая жизнь, новые знакомства, у тебя будут новые общения, у тебя будут новые друзья, у тебя все будет новое. И потом опять вышла карта сад, а старое все уходит, все старое выметается. Девочки, если от вас будут отскакивать ваши прошлые друзья, не бойтесь, так нужно. Сама Вселенная их будет убирать от вас, с вашего пути. Вы им будете уже неинтересны, потому что защита, и вы будете им неинтересны. Вы сейчас делаетесь очень умной и очень интуитивной женщиной, и вы будете уже не слабая женщина, что можно на вас давить. И они будут от вас сами отлетать, отскакивать. И вы можете немножко, знаете, как-то подумать, что такое, почему вот это со мной не говорит, а почему вот это так. Да, привет, Наташа, и пошла. Что такое? Мы были как будто друзья. В чем проблема? Так надо, девчонки, так надо, оно будет, сама Вселенная будет убирать этих людей от вас. Так, дверь открывает. Что дверь открывает? Радость, благополучие, новый мужчина, будет если были ссоры с семьей или с родственниками, будет все у вас, будет возобновляться, будете серьезно будет какой-то серьезный разговор с вашими близкими, может быть серьезный разговор с каким-то мужчиной, мужчина статусный, мужчина страстный, родственная душа ваша, может быть, что вы даже его и знаете, может прийти и с вами серьезно говорить на серьезную какую-то тему. Какую? Чтоб, да, вот, мужчина, что я говорю, из прошлого может прийти, но там уже все закончено. У вас уже там все закончено, вы не хотите, но он будет говорить: ты моя дорогая, ты моя любимая, я тебя люблю, ты моя драгоценность. Вот он хочет вам, но там было закон, там гроб, возле него гроб, были закончены отношения, но вот сейчас он может, дверь открывает, вот мужчина из прошлого, который, может, был вашим мужем, хочет постучаться в вашу дверь. Что на порог ступает?
Что на порог вступает? Ваши мечты, опять солнце, ваши мечты будут сбываться. Ваши дела будут идти вперед. У вас будет своя собственный или бизнес, или своя хорошая работа. Вы будете рады. И ваши мечты, ваши надежды, ваши мечты будут сбываться. Здесь две карты вышли, звезды и солнце опять. Вы под защитой, вам нечего бояться. Ваша рутина, ваши плохие друзья, ваши перекрестки, ваши треугольники. Все уходит. Уходят лживые люди, вы воскрешены, вы новый человек, вы идете в новую жизнь. Так, что нам скажут еще эти карты? Скажите нам, пожалуйста, что здесь. Ну, здесь скажите нам, пожалуйста, для этой женщины. Не будьте в двойственной ситуации, идите вперед, ничего не бойтесь, идите вперед. Не сидите с закрытыми глазами, двигайтесь, давайте отпор, отсекайте от себя тех людей, будьте вот рыцарь мечей, ничего не бойтесь. Ничего, не будьте в двойственной ситуации, не задавайте себе вопросы, вы сильная уже сейчас женщина, и давайте отпор тем, кто вас разочаровывает и кто вам делает больно. Ни в какие треугольники больше уже не власти, это как совет пошел. И у вас хорошо будет развита интуиция, вы будете считывать людей, и не бойтесь отсекать от себя то, что отжило, что не нужно, кто делает вам боль. Кто делает больно, отсекайте. Знайте слово, употребляйте слово «нет». Ты мне не нужна, ты мне не нужен. Вот такое. Не бояться ничего. Что будет еще? У вас будет новый молодой человек, стабильный, хороший, рыцарь Пентаклей, который уже хорошо стоит на ногах, который может взять обязательства за свою женщину, что он вам принесет в вашу жизнь. Девочки, брак, серьезность, серьезный мужчина. Вот как я говорю, в вашу жизнь идет серьезный мужчина. А тех, кто вам делал больно, вот карты Таро сказали, может простить, потому что там придет с прошлого мужчина, или ваш муж, или ваш бывший партнер, и карта говорит, нет, не будь в двойственности, ничего не прощай, отсекай. Тебе уже разбили сердце, человек не изменился. В твою жизнь идет новый партнер, серьезный партнер, новый, для серьезной жизни, для замужества. Карта Иерофанта для замужества, для серьезности. Вот такой у нас был, девчонки, второй вариант. Огромное вам спасибо за просмотр. Буду вам благодарна, если вы поставите лайки. Если вы поделитесь видео, чтобы еще люди увидели побольше. Новые девочки, если вы попали на мой канал, подписывайтесь, пожалуйста, вам не трудно, а это для развития канала. Буду вам очень благодарна, и я здесь все делаю для вас. Пишите, не стесняйтесь, девочки, пишите комментарии, пишите, какие вам интересны темы, какие бы вы темы хотели увидеть и услышать. И это вы меня не будете нагружать, не думайте, это и мне будет легче, потому что я буду знать, что вы хотите, какая тема вас интересует. И для меня это не проблема, мне даже будет, вы мне облегчите мою работу, понимаете? Так, а мы давайте, девчоночки, приступим к третьему варианту, кто себе выбрал третий вариант. Так, давайте немножечко посмотрим сигнификацию, в каких вы сейчас энергиях, что на данный момент возле вас, как вы себя вот чувствуете, на каком вы стуле сидите. Посмотрим. Если вам подходит сигнификация, смотрите. Если вы видите, что вообще это не ваш случай, тогда посмотрите, пожалуйста, первый вариант, второй вариант. Поэтому я и делаю сигнификацию. Посмотрели сигнификацию? Нет, это вообще даже не про меня, не буду смотреть. Значит, переходите на другой вариант. Шейлочка, Шейла, ой, моя дорогая, матюпунька такая. Так, девочки, давайте, скажите нам, пожалуйста, что у женщины на данный момент третий вариант? Как она, в каких она энергиях? Так,
король чаш. О, ведете борьбу с каким-то королем чаш, с своим мужем. Здесь что-то вы отстаиваете. Здесь у меня женщина может быть замужняя или партнер. Ну, по крайней мере, вы жили вместе, были близки, была близость. И между вами вот сейчас карта выдала король кубков, семерка жезлов и королева пентаклей. Ведете войну, отстаиваете свои интересы, а он отстаивает свои интересы. Вы его не упускаете, защищаете свою территорию, а он свою территорию защищает. Вот такая ситуация в женщины. Здесь третий вариант. Что еще? Что еще у вас? Здесь мужчина хочет нового шанса. Здесь мужчина хочет нового шанса, что-то вам доказывает. Пажики, паж пентаклей, паж жезлов, такой немножечко и солнце, эгоистичный этот мужчина. Что-то хочет, как с мамочкой, чтобы с ним цяцкались, понимаете? Еще или не нагулялся, потому что здесь и пажик жезлов, и пажик пентаклей, какой-то как будто ученик какой-то, но и доказывает что-то свое. Эгоист, и ведет себя как ребенок, потому что вот здесь и вышли два пажика, и здесь на карте солнца: полюбите меня, не надо на меня ругать, не надо меня, я ребенок, я маленький, такой маленький сыночек, понимаете? Он хочет для себя женщину, чтобы ему шнурки гладила, а он ходил вот там и играл с одной, с другой, с друзьями, вот такое, всегда что-то хочет, новизны какой-то, понимаете, неусидчивый, не хочет сидеть на одном месте, всегда ему хочется куда-то что-то. Кубковые, ну да, они такие. Так, кубковый. И вы сейчас с ним ведете вот эту войну, и он хотел бы, он не хочет вас отпускать, он хотел бы опять шанса, и опять шанса, и опять шанса, чтобы с ним это до бесконечности, и все равно он будет показывать свое, он хочет, чтобы с ним нянькались, тятькались. Так, что гремит в вашу жизнь? Ох, девочки, гремит, сама карта вылетела, прям вылетела. Карта кольцо, заключение или брака, или контракта на работе, заключение чего-то, союза, какого-то союза. Если вы чувствуете, что вы работаете, и вам, да, вы заключите этот союз на работе, вы найдете, если работа, вы найдете контрактную работу. Если личная жизнь, так вот, гремит кольцо к вам. У многих проиграется на работе. Да, работа. У многих проиграется работа, у многих проиграется подписка контракта, у многих проиграется, если вы уже на работе, так вы будете подниматься по карьерной лестнице, вас увидят и заключите новый контракт на продвижение, может вас повысить в должности. Это большие шансы, потому что карта якорь, выпала карта кольцо и карта якоря. Это вот такая ситуация, что вас могут увидеть на работе и повысить в должности. Если у вас нет работы, была трудность в работе, не было работы, вы остались без работы, да, вы можете очень найти хорошую, стабильную и надолго неплохую работу, заключить контракт. Рабочий контракт надолго, и огромная возможность на этой работе подняться, показать себя и подняться по карьерной лестнице. Так, что стучит в вашу жизнь? Общество, много общества, и деньги будут идти. Да, работа. Здесь в девчонке работа. Открывается канал на работу, на продвижение себя. Если свой бизнес, так можете открывать. Будет много клиентов, будет много контрактов, будет большой доход.
рыбы, леса, будет большой доход, и будет много, если это продажи, будет много клиентов на продажи, заключения, если еще будете по интернету, что-то в интернете будет еще и там. Почему я говорю? Потому что гора, это даже можете выйти на другой уровень, более расширенный, не только в своем городе, а может быть и по стране, и другие страны, может быть даже и такое. И будет огромное расширение, и будете неплохо зарабатывать. Так, что в дороге? В дороге карта коса вышла, карта ключа, и вы сами. В дороге карта коса. Вы в дороге, что вы впоследствии будете получать дивиденды, будете косить вот это бабло, будете косить пшеницу, потому что вы видите деньги. Здесь вышли деньги, вышла работа, ключ, и впоследствии вы неплохо... Еще раз нам карта подтвердила рыбы, что вы будете косить бабло. Вот здесь это вы будете косить бабло. Давайте, занимайтесь. Не надо, сейчас нужно брать все в свои руки и продвигаться, потому что неплохо заработаете. У вас откроется очень хорошо, вы продвинетесь в этом. Или на работе, или если хотите свой какой-то бизнес. Очень хорошо заработаете. Настало время косить бабло, девочки. Настало время косить бабло. На пороге. Что у вас на пороге? Да, может быть работа из дому. Может, что я и выше говорила, может быть и интернет, заключен интернет, и карта всадника, продвижение вперед, будет много общения, потому что работа из дому, и карта букет, вы будете этому рады, вы будете этому это у вас на пороге, что вы можете открыть даже вот по интернету какую-то свою деятельность, или хобби, или свою деятельность, и вы будете продвигаться в этом, идти вперед по карте всадника. Очень быстро вы этому придете к удовольствию. Карте букет очень быстро. Что дверь открывает? Заканчиваются трудности, и приходит радость, и солнце, и благополучие. Карта гроб закрывается, и может были какие-то потери в вашем доме, может было какие-то уход вашего супруга или молодого человека, и опять карта всадника, что идет, и вы будете продвигаться, к вам идет новый молодой человек. Потери, все потери, вот карта крысы, карта гроб, все это уходит, все это сгорает, солнце вас чистит, вас услышали, может, вы обращались или в церковь, или к самому Творцу, вас чистит это все само. Если даже вы не проходили чистки, так оно само уходит, само сгорает, само чистит ваше пространство, ваш дом. Чистит это все. Дверь открывает свобода, благополучие, а уходит, все закрывается вот в этот ящик, и все, тяжести все уходят. Все уходят, и идут продвижения в новую жизнь. Что на пороге? На пороге мужчина, которому закрыта дорога, который из прошлого, который ничего не приносил, который жестокий, который холодный, который надоел уже. Вы не хотите, вы хотите выйти с этих отношений, вы хотите к новым берегам, вы хотите новые знакомства, вы хотите новую жизнь, вы не хотите уже более этой суеты, этой нервозности, вам уже это все надоело, вы хотите удачи в своей жизни, вы хотите радости, вы хотите перемен в своей жизни, вы не хотите никаких треугольников, вы не хотите никаких кобр возле себя, змеев, и не хотите нервничать и тратить свое, вы хотите человека, который бы вас любил от чистого сердца. Может, некоторые
хотят еще куда-то переехать. Если вы хотите куда-то поехать, да, у вас это случится, у вас это будет, карта корабля, вы поедете куда вы себе задумали. Если на другое место жительства, пожалуйста. Если переезд на другую квартиру, пожалуйста. Это у вас будет получаться, это у вас будет. Это у вас будет перемены. Карта корабль говорит перемены. Вы этого хотите, вы этого добиваетесь. Но вот этот мужчина, там уже все заледенело, там уже любви нет, но все ж таки он еще что-то там хочет вам доказывать, что-то хочет с вами говорить. Этот мужчина, на пороге он, на порог вам вступает, что-то будет еще, какое-то выяснение будет врываться в вашу жизнь. Но там ничего хорошего не будет, потому что все остыло, все заморозилось, нет любви, нет никакой любви. По крайней мере, я вижу вашу сторону. Мы его не разбираем, я вижу вашу сторону. У вас уже к нему ничего нет, а он при этом нервничает. Так, что хотят карты посоветовать третьему варианту женщины, не третьего варианта. Совет для женщины третьего варианта. Все в ваших руках. Идите, продвигайтесь. Берите все в свои руки. Но это подтверждение то, что там нам и говорилось. У вас все будет получаться. Вы сама себе на уме. Что вы себе запланируете, все в ваших руках. Карта мага. Вы можете все. Я могу. Эта карта обозначает «я могу». И я иду в новую жизнь, в новую путь. Я буду строить свою жизнь по-новому. И карта говорит «да». Давай, бери все в свои руки и иди. Иди новой дорогой, иди к своей стабильности, иди, открывай свое дело, открывай. Если хочешь открыть свое дело, открывай. У тебя оно пойдет хорошо. И еще и карта может... Ты так выйдешь из вот этого зависшей ситуации, потому что очень уже долго ты сидишь в жертве, а не надо сидеть, выходи. Не надо сидеть в жертве, выходи с этой ситуации. Все в твоих руках. Это и карта ключ нам говорила. Все в твоих руках. Ключ у тебя. Иди по жизни, ничего не бойся, продвигайся, иди к своим целям, что ты себе надумала, что ты себе запланировала, иди. Не растрачивай свои силы на ненужного человека, на этого короля чаш, что там было, и вот этот медведь, что он опять хочет. Там ничего хорошего не будет. Иди в новый путь. У тебя будет новый молодой человек, более стабильный, более хороший. Да, а ты иди сначала в работу. Иди в работу, и у тебя все получится. И придет твоя любовь, придет твой человек. И придет твой человек, да. Не сомневайся, придет твой человек. Ты его еще даже и не знаешь. Придет для семьи, для благополучия и для семьи. Вот, девочки, такой у нас был третий вариант. Огромное вам спасибо. Третий вариант, что вы были со мной, что вы просмотрели, ставьте лайки, делитесь видео, новые подписывайтесь, кто пришел на мой канал, буду вам очень рада. А мы, девочки, встретимся незадолго, мы встретимся. Сегодня, как я говорила, может быть, посмотрю, выйду после обеда, выйду еще в прямой эфир, если не будет затягивать. Хотелось бы поговорить с вами, поотвечать на ваши вопросы. Так, вот такой у нас был, девочки, сегодня раскладик. Огромная вам... Ой, что здесь у меня? Огромная вам благодарность за то, что вы были, что вы просматривали, что вы со мной. Я очень рада. Я очень рада, что вы со мной, что вы мне доверяете, что вам интересны видео, что вы... Есть девочки очень активные на моем канале. Огромное спасибо и всего хорошего. До новых встреч.